5, Ты уже покупал что? В Одессе даже осьминоги есть. Итальянская пшина, Величайший, куда же пойдем? Мощнейший. Надо, Мощнейший. надо пройтись и про, проинспектировать немножко еду. Вот у нас есть первый горбушка. участник. Э, горбушка называется. У вас есть для нас фокачини? Так, так это 7. Это горбушечка шейка на итальянская. Хопа, хопа. С итальянской. бауна. А это парчет. Поркейт, это пуркейт. Ну да? давай я ее попробую, да? Да? Ну вот. давай. А мы потом поменяемся. Потом поменяемся. Марка, а где, где это вообще делают? Откуда это все? Вот это, о, это дело везде. Это в Италии делают. скажи мне, по 10 бальной шкале, как бы ты оценил это покачение? Это в одесской или в мировой? Не, одесский, только одесский, мы же в Одессе. Одесский. На 10 систему, система это одесский 10. Я думаю, самое время сейчас попробовать немножко одесской еды. Самое время. Это у нас есть проект такой, самый цимис. Называется Одесские майсы. шонка миди, рапанчик, э, осьминог. А, а ты знаешь, что в Одессе едят те же самые рыбы, как в Венеции? Это единственное. Это... Что, где едят барабульки, где едят бички, бички. Но, слушай, в Венеции нет тюлечки. Сто тут... процентов. Нет, ну нет, да мне не рассказывай, потому что тюлечки нет нигде, кроме Одессы. Прекратино. Самая лучшая береговая малосольная тюлечка Прекрати, есть только в Одессе. Конечно, цацу да. посоветуем. Посоветуйте вот. нам цацу. Нидия будет Это... пересыпаться, очень вкусная, вода Это... в Казахстане обживается. Осьминоги. Осьминог одесский? одесский? Конечно, одесский. Вы видите, Одесски? Понимаете, в Одессе даже осьминоги есть. Конечно. А, конечно. а ты говоришь, в Венеции есть тюлечка. А. Не может быть, потому что в Одессе есть осьминоги.

Вкусный, я столько что съел. Головы. Да, ты что? Да, я с головой <si съел. Это Наташа просто не ест голову. Но а -а она прилично. она верит в это поверие, что рыба а, гнет с головы. А, вот. но это вообще о другом. Слушай, нам главные по съемке. не кушать. Говорит, не кушай, только пробуй. Мы так и делаем. Мы не едим ничего. Марко, смотри, у нас тут есть, я думаю, что самый прогрессивный молодой участник фестиваля готовит изумительный фалафель. Мне кажется, мы уже попробуем. Марко, ты знаешь, что особенностью улицы маркета является то, что везде можно торговать. Ты куда не подошел? Кошерный, да. Ты пробовал? когда-то? Да? Как? Что ты скажешь? Это очень серьезный фанат. Ну. Ну как ты любишь, марго? Ты же вегетарианец, да? Конечно, нет. <laughs> Но я начинаю с обиду, вегетарианцы, могут пробовать like, так, такой, такой вкусный, Да, да, да. Мне кажется, пора выпить, о, да? Немножко. О... Смотри, у нас есть замечательный проект. Одесский залив. О, Понимаешь, тоже... да? Тут заливан да. <рес Slide meter> Лондон, Национальный итальяно. Ciao, чао, чао! — как одесский с Марк вообще. Это не жизнь так А, Что вы можете предложить для Марка и итальянской диаспоры? Предлагайте самые величайшие. Все разные, можно все разные, чтобы пробовали вообще на. Evviva allora, salute, evviva, viva l'Italia, viva, viva, viva Cibes Mark, viva Enzo, Enzo, на so. самом деле, Женя, он известный uh, в нашей итальянской общине как Enzo, Enzo, oh, Enzo yeah. Morgancello, Morgan. Yeah. мне кажется, достаточно натуральный продукт. Yeah? Абсолютно, очень натуральный, yeah. очень вкусный. И, ребята, это то, о чем я вам говорил. Самая лучшая одесская тюлечка. Я, как бы Марка там не говорил, что она есть в Венеции, но это неправда. Она только в Одессе существует. Величайшие представители армянской кухни, понимаете, да? Насколько серьезно люди подходят к своему делу. Если вы посмотрите, называется джан мы только что Это были... Это у... мощнейшее. Да. Мы только что были у веганов. Да. надо, надо... надо сбалансировать тебе. Пообещали 30 секунд. 30 секунд, да, ты пообещал? Да. 30 секунд оставаться вегетарианцем. 30 секунд да. Смотрите, у нас настолько многоканальный ведущий, что непонятно, он или повар, или медик. Понимаете, да, комбинация. Ничего себе. А я думал, что Раби. Я... или Первый или он фокусник. Из... Смотрите, вот такой фокус подержу. Да, давай. Специально для а Лео Да, конечно. А Лео <свеч> Неплохо. Ой. Да, да, супер. Замечательный фокус. Это самое любимое. А самое и любимое. Это это мягко. Это мы это... на это видео закончился до завтра. Это послезавтра до следующего раза. Но пока мы ушли. Да, кстати, я, я никогда не пробовал вашу продукцию. Очень хотелось пока понять, понять. Не что пробуй, что... Да, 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 Маша, ты не пробовал, потому что ты всегда я пил сразу. Понимаешь? Да, да. Зачем пробовать, когда можно выпить давай, давай по разбираем. полной программе? величайших. Хедлайнеров э, данной точки, это, конечно же, является э, бубочка, которая Hah, была сделана прямо, точнее, sí. специально для семисмаркета Больше нигде она не продается, только на Семис Маркете. Марку, бубочку ты пробовал? Yeah. А ты помнишь, что когда мы познакомились, я, это жест, я, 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 я вспомнил всегда, потому что Типа мы познакомились, здрасте здрасте да. О, вот так вот, как дела, вот туда-сюда. Да. И после минуты он мне дарит бутылку Смотри. Три. Это же есть э, самая настоящая француженка на самом ты. ты знаешь? Франция? Да, на она, французском бульваре? Она приехала, она приехала сюда, э, посадила здесь виноградники французские, и теперь продает свое вино.

было идеально. А, кстати, uh, сейчас uh, надо, надо uh, форшмак приготовить. Uh, uh, это есть еще? Конечно, у меня это... Из чего, это... чего готовить? Uh -huh. ну, как из чего? Я не знаю, Ну, я не, я из не из медвежатины же. А, нет? Нет. Все, тогда отменяется конечно. Давай, у меня есть селедка. Да ты, ты умеешь по делать по флоски, по -флоски? из селедки? могу по флоски. Только Отлично. если тебе подходит с привоза, Отлично. есть? Подходит? Я думаю, что пора, да, уже? Тогда пошли готовить форшмак. Мы пошли. Всем пока. И мои любимые, любимые, любимые точка на Цимис Марк. Это точка Лисельпо, где наливается величайшего, где кормят фантастического, где такие прекрасные люди. Здрасте, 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 здрасте. Что у вас вкусненько? А, что, что -то... Прекрасно. А вы когда-нибудь видели вино в баночке? Это это изобретение. Фантазии. Ура! Лучший шеф поваров вообще на свете. Здрасте, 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 здрасте. Устрички, да? О, ничего себе! Это народная одесская песня. А -а -а -а. Это самый цимес.